Да, ребят, это ночная Алмата. Честно, видео вообще нифига не передаст, насколько это красиво. Обожаю этот город, особенно ночью. Честно говоря, постоянно, когда я вижу его, вот так вот во всей красе, у меня мурашки по коже. Но, ребят, еще большие мурашки по коже, когда я понимаю то, что вот этот город кому-то принадлежит. Есть человек, который может купить все, что увидит. Камон, он увидел это здание, он может его купить. Любую машину, до сотни, тысячи тачек. Короче, ребят, это видео будет о 10 самых богатейших и влиятельных людей Казахстана. Я не буду приписывать сюда политиков, типа мэров и так далее. Нет, камон. Я расскажу конкретно про людей, которые, достигли своего состояния, там, без политики. Почти без, ладно, камон, почти без политики. Но перед этим я хочу сделать небольшой розыгрыш только для своих подписчиков. Я хочу разыграть 3 билета на мероприятие, которое совсем скоро предстоит в городе Алматы, на Алтынколе, и это Open Air. В общем, фишечка в том, что там будет куча знаменитостей, типа такие ребята, как Танир, Костя Истет, шоу Ирины Кайратовны, блогеры, камон. Ну и самый главный гость — это Трувер, очень крутой и знаменитый чувак. У него есть несколько хитов там с Тифестом, с Скрипе. Короче, ребят, я сейчас свалюсь сюда, и это будет пару лямов просмотров стопудово. Фишка в том, что в следующих роликах я расскажу, как вам выиграть эти билетики. Вы обязательно должны туда попасть, типа там будет welcome drink. Вы пришли, вас бухлишком угостили. И типа go-go, попялиться на недостриптиз. В общем, реально будет очень здорово, ребят. Так что колокольчики и следующие видосы обязательно смотрим. А сейчас мы начнем про богатеньких вот этих вот мажориков, сука, рассказывать. Итак, ребят, 10 место — Бахытбек Байсеитов. На самом деле это очень влиятельный, и он входит в десятку самых богатых людей Казахстана, по крайней мере по оценке Forbes в 2017 году. Его состояние 449 миллионов долларов. Вы понимаете, да, насколько это просто огромнейшие деньги. На самом деле про него очень мало информации. Я не стал ее брать с разных форумов и с сайтов, которые я не особо доверяю, и особенно информации в них. Взял все с Википедии, и в ней сказано то, что в 1979 году он окончил Московский финансовый институт, а в 1981 Алматинский народный хозяйственный институт, нынче Нархоз. Что сказать, у человека 36,19% акций в банке Центркредит. Это очень большая доля, вторая после Цеснобанка, которая имеет 46%, если я не ошибаюсь. В принципе, особой информации про Бахытбека нет, но он занимается финансами, банковая система, и частично нефтью, по крайней мере, как указано в Forbes. Википедия, опять-таки, про этой информации практически нет. 9 место. Игеркин Татишев. Диверсификационный бизнес. Чтобы вам было понятно, что это такое, это когда ты приметил маленькую молодую компанию и думаешь, что а ведь это стоящий потенциал, и вкладываешь в нее какую-то определенную сумму денег, а через пару лет она становится огромным, холдингом, повышает свои обороты, отсюда ты и выигрываешь. Так вот, именно этим в последнее время он и занимается. Также ему принадлежит Кусто Групп. Кусто Групп зарегистрирована в Сингапуре и имеет представительство в разных странах: в Казахстане, Украине, Вьетнаме и так далее. Его состояние на 2017 год составляет 470 миллионов долларов. Это огромные деньги, невзирая на то, что ему всего 43 года. А это, молодой возраст для таких денег, на самом деле, по статистике. И также еще хотелось бы отметить, что помимо всего этого он вкладывает деньги в талантливую молодежь. То есть у него есть гранты, которые позволяют ребятам, которые действительно талантливые, хорошо учатся, проходить обучение в высокоразвитых странах, получать достойное образование. Вот такой вот филантроп Игеркин Татишев. Даурен Жаксыбек. 498 миллионов долларов. Это практически $500 миллиарда баксов. Просто я уже 10-й дубль делаю из этого чувака. Ладно, именно он выкупил через акционерное общество Цеснобанк и акционерное общество финансовый холдинг Цесна 41% у банка Центркредит. Также он является еще и инвестором в очень крупных компаниях, и помимо этого имеет акции у просто сотни предприятий. Короче, все с Дауреном Жаксыбеком. Нахрен ему 40 лет, все, что вам надо знать. Ладно, перейдем к 7 месту. Кинес Ракишев.
7 место. У него 705 миллионов долларов. Ему 39 лет, и ему принадлежит 71% акций Казкоммерцбанка. То есть вы понимаете, да, какие масштабы у этого банка. Интересен он тем, что он вкладывал деньги в малоизвестные компании. Одна из них была NetElement, компания, в которую он вложил около 34 миллионов долларов в период с 2012 по 2016. Что интересно, акции за эту компанию упали с 86 долларов за штуку до 0,81 доллара за штуку. То есть вы понимаете, это огромный-огромный упадок. В принципе, он также является членом благотворительных различных фондов. Дом мамы, один из самых популярных, ну и также президент Федерации дзюдо Казахстана. Итак, 6 место — Рашид Сарсенов. Что самое интересное, ребят, почему это видео достаточно сложно делать? Практически нет информации, нет, правда. То есть с низов, с глубинок особо и не подкопаешься, что там, да как, поэтому биографии большой не будет. Интересен этот человек тем, что ему принадлежат практически все самые крупные парфюмерные и косметические компании, там Beauty Mania, Французский дом, ну и так далее. Вот, имеет 720 миллионов долларов, и ему принадлежит основная доля в Нурбанке, 81%, что на самом деле очень много. Ну и он является одним из старых, одним из старейших по возрасту, скажем так, людей в этом списке. 72 года. 5 место — Алиджан Ибрагимов. И его состояние сильно отличается от 6 места, как бы 720 миллионов долларов и 2 миллиарда долларов. Огромнейшие деньги. Человек сколотил свое состояние на металлах. В принципе, этим все сказано, да? Но, как и у многих людей, у него та же привычка, когда есть большие деньги, постоянно начинаешь куда-то вкладываться. Ему принадлежит, точнее, у него много акций различных компаний. И 40% акций золотодобывающей компании в Кыргызстане Джируй также принадлежат ему. То есть это говорит о еще большем потенциале его денег и его сбережений. Но на 2017 год его деньги, его сумма начала немножечко падать. Но тем не менее будем смотреть, что дальше. 4-3 место — Динара Кулибаева. Ей принадлежит 2 миллиарда 200 миллионов долларов. Вот. Ей 51 год, и основное ее состояние в том, что она имеет долю в Народном банке 31,8%. Также, помимо этого, как и все, в принципе, богачи, занимается благотворительностью, имеет кучу школ частных, Мирас, и также является основателем фонда Нурсултана Назарбаева. Вот. Тимур Кулибаев, 2 миллиарда 200 миллионов долларов. Является директором, независимым директором Газпрома, также возглавляет ассоциацию Атомикен, Кассэнерджи и так далее. В общем, занимается он диверсифицированным бизнесом. Ему 52 года и почетно занимает 3-4 место в списке Forbes на 2017 год. 2 место — Булат Утимуратов, 2 миллиарда 400 миллионов долларов. Ему принадлежит вообще куча различных компаний. В основном он занимается финансами, гостиничным бизнесом и также, ну, связью. Вот. Ему принадлежит часть акций компании Билайн, что о многом говорит, Ритц-Карлтон в Москве и Вене, также еще Риксос Боровое и франшиза Бургер Кинг в Казахстане. На самом деле достаточно разносторонний предприниматель, который не зациклен, скажем так, на какой-то одной определенной деятельности. Он занимается всем по чуть-чуть, и многие его проекты достаточно успешные. Ну, и 1 место — Владимир Ким. Ему принадлежит 2,5 миллиарда долларов США. Основная его деятельность — это добыча металлов. Вот. А так как цены на медь очень сильно подорожали не так давно, естественно, его капитал значительно умножился. Ну, не умножился, но вырос. Также ему принадлежит 70% компании Казахмыс, что тоже немаловажно. И на самом деле это первый человек с самым крупным просто состоянием на сегодняшний день, который занимает первое свое заслуженное место. И, в принципе, не так давно он был на 5-й или на 4-й позиции, и вот так вот он вырвался вперед. Ну, в принципе, ребят, всем спасибо за просмотр, ставьте лайки, подписывайтесь, надеюсь, вам все понравилось, и пока-пока.